с вами Рикити, и сегодня снимаю видео, я буду показывать вам своих котят. Вот тут они у меня живут. Кто подписан на мой инстаграм, знает, то, что у меня родились котятки, им уже 2 недели. Вот. Это перенький, рыженький. Он уже глазки открыли, потому что ему уже 2 недели, видите, у меня такая рука. Точнее, палец. Иди ко мне, не бойся, посмотри. Сейчас. Попробуй. О, так вот. Не бойся, посмотри сюда. Открой глазки, посмотри. Ой, маленький. Ой, хорошенький. Это черненький. Я не знаю, как его назвать. Я вообще хочу кекс. Но я не знаю вообще. Ну, может быть, мы его себе оставим. Вот. С Анфиской вместе. Может быть, мы его тоже отдадим кому-нибудь. Ну, тихо. Вообще ему идет кексик. Да, кексик. Такой миленький. Вообще, когда котята рождаются, у них у всех голубые глаза. Вот этот самый умный. Он, ай-яй-яй, по моим ногам ползет сейчас. Он очень хорошо ползает. Вот если я посажу кого-нибудь вот сюда вот, то он не доползет до Анфиски. А вот этот доползет. Вот я выключила вспышку. Они вот тут живут. Вообще они жили вон там вот. Потом вон там вот. Анфиска сама их туда переносила. Они жили вот на такой вот шерсти. Я ее подстелила сюда. Вот тут коробки. Потом такая как поролон. Такой вот. И вот это вот шерсть тоже как мех. Я подстелила вот недавно, вот сегодня, чтобы я тут сидела не на холодном полу, а вот на таком тепленьком, мне тут мягенько. Вот, мне так лучше. Может, я выключу вспышку? Да, давай без вспышки будем. Вот и все. Всем пока-пока. Ставьте лайки за Анфиску. И ставьте еще 3 лайка за, может быть, Кузьку. И еще рыженького котеночка. Какого-то из рыжих я буду отдавать своей сестре. Пока.